У каждого в семье есть герой, человек, чьи подвиги и поступки оставляют след не только в памяти близких, но и в истории целого народа. Таким героем для нашей семьи был мой дедушка, Бадыров Ахмат. Его жизнь – это яркий пример силы духа, патриотизма и безграничной любви к своему народу. Позвольте рассказать вам его историю. Дедушка родился в далеком 1919 году в горном кишлаке Чинлонди, что в Джиргитайском районе Республики Таджикистан. Его молодость пришлась на непростые времена, когда всему миру пришлось столкнуться с войной. В 1939 году Гармский военкомат призвал его на службу в ряды советской армии. Именно там, на фронте, он встретил Великую Отечественную войну. Ахмат был снайпером. Это был тяжелый, выматывающий труд. Часами он сидел в засадах, уничтожая немецких захватчиков, приближая победу. Он воевал с 1941 по 1943 годы под Смоленском. Там, в ожесточенных боях, он получил тяжелое ранение. Его отправили на лечение в город Мытище, Московской области. После лечения деду предоставили отпуск, и он вернулся в Таджикистан. Но отдыхать он не стал. Гармский военкомат поручил ему важную задачу – подготовку солдат для отправки на фронт. В своем родном кишлаке дедушка собрал и подготовил более 100 мужчин разного возраста, которые отправились на защиту Сталинграда. Среди них был и его младший брат Рахмат, который позже освобождал Украину и тоже был тяжело ранен. Каждую неделю военкомат присылал комиссаров с одним вопросом – сколько человек готово отправиться на фронт? Дедушка всегда готовил новых добровольцев, помогая своей стране, даже находясь в тылу. Когда его отпуск подошел к концу, дедушка был признан негодным для строевой службы из-за ранения. Его отправили в Свердловск на восстановление заводов. Там он руководил группой из 20 польских военнопленных женщин, которые валили лес и на бричках доставляли стройматериалы для заводов. В 1945 году дедушка женился на молодой девушке Елене, которая с 15 лет стояла у станка 725-го военного завода, изготавливая детали для истребителей. Она, как и он, внесла свой вклад в победу. Их история – пример того, как люди разных национальностей объединялись ради общего дела. После войны дедушка и бабушка прожили 56 лет вместе. В 1951 году они переехали в город Ленинский, Дзержинской области, где работали на экстракционном заводе. В 1968 году семья переехала в совхоз Вахш-Вахшского района, где дедушка прожил до конца своих дней. Дедушка был уважаемым человеком. Он работал прорабом в совхозе, помогал односельчанам, материально и морально. Каждый вечер к нему приходили молодые ребята, чтобы услышать его фронтовые истории. Он был отличным рассказчиком, и его рассказы вдохновляли. В 1945 году дедушка был награжден медалью за победу над Германией. У него также был орден Отечественной войны и ряд других наград. Они с бабушкой вырастили 7 детей, дали им образование и передали главное – чувство чести и достоинства. Несмотря на разницу в национальностях и культурах, они жили дружно и были примером любви и взаимопонимания. Дорогие зрители, эта история не просто рассказ о моем дедушке. Это напоминание о том, что каждый из нас может оставить след в этом мире, помочь другим, вдохновить будущее поколение. Наши предки жили, сражались, любили и трудились ради того, чтобы мы с вами сегодня имели возможность мечтать и идти вперед. Я обращаюсь к вам, нашей молодой и талантливой молодежи. Цените свои корни, уважайте старших, помните тех, кто своей жизнью подарил нам мир. Пусть эта история станет для вас вдохновением, не бояться трудностей и гордиться своим народом. Если вам понравился этот выпуск, поддержите его лайком. Вам это не трудно, а нам приятно. Напишите в комментариях, хотели бы вы услышать еще подобные истории. Ваши отзывы помогают нам расти и создавать для вас еще больше вдохновляющих материалов. Спасибо, что были со мной. До новых встреч, друзья. Берегите себя и своих близких. В
горах, где солнце ласкает лица, родился мальчик, чье сердце сталь. Время настало судьбой сразиться, и он ушел защищать родной край. Снайперский взгляд, что пронзает тьму, терпение в сердце, пуля в бою. Смоленской раны, но дух не сломлен. Герой для мира, для нас живой. Ахмат, имя твое, наша гордость. Ты жил, как воин, с верой в мечту. В минуты тишины помним стойкость. Твоя история живет в каждом дню. Вернулся в дом, где горы родные. Собрал он 100 мужей, как стена. На фронт их вел, их сердца живые. И брат его ранил судьба, война. Заводы строил в далеком Свердловске, с плененными, но с добром в душе. И каждый вечер в кишлаке, как в сказке, рассказчиком он был, как на заре. Ахмат, имя твое, наша гордость. Ты жил, как воин, с верой в мечту. В минуты тишины помним стойкость. Твоя история живет в каждом дню. Вернулся в дом, где горы родные. Собрал он 100 мужей, как стена. На фронт их вел, их сердца живые. И брат его ранил судьба, война. Заводы строил в далеком Свердловске, с плененными. Ахмат, имя твое, наша гордость. Ты жил, как воин, с верой в мечту. В минуты тишины помним стойкость. Твоя история живет в каждом дню. Вечность сердце в истории следы.